Привет, бродяга. Застрял в лесу, а спички промокли. Не беда. Сегодня я покажу тебе 3 звериных способа разжечь огонь, когда под рукой нет ни спичек, ни зажигалки. Первый способ – классика выживания. Кремень и нож. Найди твердый камень. Кремень – идеальный вариант. Резким скользящим ударом чиркни по нему лезвием ножа. Видишь искры? Направляй их на сухой мох, вату или мелко нащипанную кору. Немного терпения, легкий поддув, и пламя готово. Второй способ для технарей. Нашел старую батарейку и кусочек фольги от жвачки? Отлично! Сделай из фольги тонкую перемычку посередине и прижми концы к полюсам батарейки. Перемычка раскалится и загорится. Поднеси ее к труту, и вот тебе огонь. И третий метод. Для солнечной погоды – линза. Это может быть лупа, дно от бутылки или даже пакет с водой. Сфокусируй солнечный луч в одну крошечную яркую точку на сухой траве или бумаге. Держи неподвижно, и через минуту появится дымок, а затем и огонь. 4. Влажность под контролем. Если материалы влажные, используй сухие веточки сверху или оставляй щепу на солнце или на ветру, чтобы пригодилось. Вот так, братва, учимся разжигать костер даже без спичек. Живите, выживайте и грейтесь. Подписывайтесь, ставьте лайки и делитесь этим. Пусть всякая беда вас не застигнет врасплох.